Приспособление номер 2. Максимальная высота на фрезере 30 мм. От упора до центра фрезера. Максимально поднимаем. Подол. Края до центра фрезы 30 мм. Иногда надо бывает больше, 50, 60, опуститься на середину. Что я сделал? Сделал вот такой упор. Как он одевается, поднимаем родной упор. Прикручиваем его на фрезер. Что нам это дает? Таким образом, высота до центра, это все выставляется по линейке от краев фрезера. Что нам это дает? Теперь от упора до центра фрезы мы получаем 75-80 мм. Таким образом это все выглядит. По сравнению, опять же, здесь уже чуть побольше 700. Но тем не менее. Так и перемещение самодельного упора. Меняем высоту фрезеров.